Вторая партия гуманитарной помощи от Коми для беженцев Донецкой и Луганской этим утром отправилась в путь. Уже в понедельник фура прибудет в Ростовскую область. За 2 недели жители и предприятия республики собрали 20 тонн груза. Это продукты питания с длительным сроком хранения, предметы первой необходимости, детские вещи, бытовая техника. Александра Головина продолжит. Грузить огромную фуру активисты начали еще накануне. Сплотившись в едином порыве, жители Коми за несколько дней принесли в районные и городские пункты сбора гуманитарной помощи 20 тонн провианта. Более 10 из них – это продукты и вещи для детей. Именно в них сейчас так остро нуждаются беженцы. Ведь в числе беженцев в основном женщины и дети. Это в первую очередь детское питание, в котором очень сейчас нуждаются беженцы. Это детские игрушки, детские вещи, предметы первой необходимости. Предприниматели откликнулись и направили нам тепловые пушки, которые тоже сейчас очень нужны. Для тех, кто в спешке покинул родные дома, сейчас важна любая поддержка. И жители Коми помогают беженцам не только продуктами и вещами первой необходимости. Важна и моральная поддержка жителей Донбасса и Луганска. Очень многие не только так материально, да, там, помощью, но и поддерживают творческим порывом. И я хочу зачитать сегодня стихотворение, потому что оно точно достойно этого. Лариса Евгеньевна Зарубина, она педагог, преподаватель в кадетской школе в Сосновгорске. Она написала такие проникновенные стихи. «Нас стравливать – опасная работа. Любого побеждали мы врага. Вы просто не заложите в расчеты, как нас скрепила Курская дуга». Остаться мы глухими не смогли. Из Коми в этот час суровой битвы примите в дар от Северной земли поддержку, помощь, искренность, молитвы. А это та самая Лариса Зарубина, автор стихов и педагог кадетской школы Сосновгорска. Много лет она посвятила патриотическому воспитанию молодежи. Нести доброе и светлое. И, конечно, любовь к своему отечеству в эти дни особенно важна. К слову, в Коми приехало уже больше 30 беженцев. Большинство из них направились в Воркуту. Там есть родные, которые бежали из Донбасса еще в 2014-м. Коми готова принять в 10 раз больше. Все готово. А гуманитарная поддержка будет только нарастать. Мы сегодня отправляем вторую машину, Владимир Викторович уже об этом сказал, объем ее вырос, поэтому наша помощь только будет нарастать. Мы всегда с теми, кто в беде, кто нуждается в нашей помощи. Меж тем ударили мартовские морозы, на дорогах скользко. Водитель, тем не менее, обещает главе Коми доставить груз в целости и сохранности. Когда вы планируете? Ну, я думаю, как с соблюдением режима труда-отдыха, как бы, чтобы не нарушая, погода все меняется везде. Доставим вовремя, короче. Ну, давайте. Все будет хорошо, не волнуйтесь. Давайте. В добрый путь. Ориентировочно машина с гуманитарной помощью прибудет в Ростовскую область уже 7 марта. Сбор в Коми продолжается. Александра Головина, Павел Королев, Роман Боровиков, телеканал Юрган.